В Краснодарском ночном клубе Платину прошел первый отборочный этап проекта Талант 23. В конкурсе соревновались танцевальные клубы всех возрастов и направлений. Так особое внимание гостей мероприятия привлекли на студию джем Style. «Yes, like. Танцевальный студий-адрес Арчул танцевальной школы прыжков и школы танца Фламенко и Стрелы. Гости и участники смогли также оценить дефиле от магазина эксклюзивной одежды для танца пируэт, в котором каждый, кто увлечен этим видом искусства, сможет найти подходящий костюм для выступления.

сертификата Светланы Камуловой, ну, соответственно, создание портфолио в базе Палатовой земли. Также хочу вам еще вручить а, подарочный сертификат от «Посаженного дома здравия. Это тоже вам пригодится. Бронзу получили представители студии Джим Стайл. Вот подарочный сертификат Светланы Камуловой, также подарочный сертификат Палука Гриппата, мы с учением Палатовой, чтобы поддерживаться в бонусе. И, Гаму, и сертификат подарочного создания портфолио. Все призеры получили подарки от партнеров проекта – дизайнера Светланы Камолова, фитнес-клуба «Фитнес Лайф» и аквапарка «Экватор». Также все участники стали обладателями сертификата на право разместить бесплатное портфолио в базе проекта «Талант-23». Победители конкурса ждет участие в финале проекта, где у них будет отличный шанс получить сертификат номиналом 100 тысяч рублей. Подробности о проекте на сайте talant23.ru.